Люди Винчестера, раскройте глаза и увидите, как идеалы Альфреда гибнут в грязи человеческих пороков. Эти узники не чтят законы короля, считают себя выше их. Эти грешники способны лишь потакать своим слабостям. Хьюберт позволил Элю затуманить ему разум и оклеветал епископа Элферта, слугу Божьего, который недавно упокоился с миром. Элферт был грешником. Пусть горит в аду! Хьюберт, твоя жена сварливая ведьма. И могу спорить, каждый тут отведал ее прогорклого меда. Когда это прекратится, Селвин? Ты осудишь и казнишь весь Винчестер? Приговор вынесен, Хьюберт. Да пощадит Господь твою черную душу. В Винчестере больше нет свободы. От него не укрыться. Альфред приказал поймать крыс, что завелись у нас в амбаре. Воры не будут тут желанными. Укоротим хулителям языки. Не простим тех, кто насмехается над законами и указами короля. И скажите же мне, кто вправе судить этих грешников, если не благочестивый народ Винчестер? Жалкий преступник. Кто посмеет казнить палача Альфреда? Ты вершил правосудие не во имя Альфреда. Ты палач в Ордене Древних. Твой взор все еще затуманен. Ты не видишь истины. Законы Альфреда — мечта рабов. Он допускает к своему столу попрошаек. И слабые пожирают сильных. Кто вправе решать судьбы отребья, если не сильные и достойные? Защищать свой народ надлежит рукой в железной перчатке. Ты караешь простой народ, а не тех, кто это заслужил. Орден приговорил к мучениям каждого. Ибо все мы — лишь бледная тень желанного совершенства. Совершенство древних. Ты сам лишь человек, Рик. Ветвь усыхающего древа. Спросить у Гудвина, что он узнал о Пере.
орден карает преступников, как и должен. Да он сам преступник, не лучи! Сюнин, укажи путь. Селвин мертв? И зачем ему было настраивать всех против нас? Некоторым важны лишь власть и деньги. Прости, что не удалось спасти твоего мужа. Но мой сын не осиротел. Спасибо тебе за помощь.